уважаемые телезрители! Сегодня вторник, но вместо привычных новостей в эфир Сибайского телевидения выходит программа «Крупным планом». Это связано с тем, что сегодня в нашем городе с визитом находится депутат Государственной Думы Российской Федерации Зариф Закирович Байгускаров. Он присоединится ко мне с минуты на минуту. Ну а пока в течение ближайших 30 минут вы можете звонить нам по телефонам студии 5 14 95 8 927 303 43 43 и задавать свои вопросы народному избраннику. Зариф Закирович находится в нашем городе с самого утра. Он встретился с партийным активом города и провел прием граждан по личным вопросам. Пока мы дожидаемся нашего гостя, я предлагаю вам посмотреть сюжет о том, как прошла первая половина дня для депутата Госдумы. Внимание на экран. В ходе рабочего визита в наш город депутат Государственной Думы Российской Федерации Зариф Байгускаров провел прием граждан и встретился с политактивом города. В этот день в общественную приемную партии «Единая Россия» обратились 15 человек, не только сибайцы, но и жители соседних районов. Волнующие их вопросы касались самых разных тем – асфальтирования дорог, оформления инвалидности, предоставления путевки в санаторий и другое. У меня вопрос с 15 года идет. Сын, который работал на севере, 4 месяца организация «Стройгазальянс» Санкт-Петербурга не оплачивал. Я обратился 2 раза к Путину, Роструда, потом последний раз обратился в Следственный комитет лично Бастрыкину. Дело продвинулся, сейчас в течение 6 месяцев никакого ответа, привета нету. Поэтому я вынужден был обратиться к нашего депутата Государственной Думы Байгускарова Зарифу Закировичу. Я думаю, будет вопрос решен положительно. Депутат Государственной Думы Российской Федерации Зариф Байгускаров разбирался с каждым вопросом индивидуально, пообещав, что ни одно обращение не останется без ответа. После приема граждан совместно с главой администрации городского округа Рустем Мавзаловым и секретарем местного отделения партии «Единая Россия» Айнуром Идрисовым он провел встречу с партийным активом города. Депутат отчитался о проделанной работе, подробно рассказал о ходе реализации проектов «Местный дом культуры», «Театры малых городов», проинформировал о законотворческих инициативах в области налогообложения, незаконной продажи алкогольной продукции. Законопроект об усилении ответственности за незаконную продажу алкогольной или иной продукции. Об этом меня просили избиратели, поэтому я являюсь соавтором законопроекта. Я сам вел в Государственной Думе Российской Федерации, представлял их своим коллегам, отвечал на все вопросы. Внесли мы изменения в Уголовный кодекс Российской Федерации и Кодекс об административных правонарушениях, согласно которых, кстати, законы вступили в силу в части Уголовного кодекса с 1 августа текущего года, а если касающиеся изменений в КУАП, это с 1 сентября текущего года. Кратко, в чем суть. Если раньше там 2000 было, если какой-то суррогатный алкоголь продают, вредный для здоровья, сейчас от 30 до 50 тысяч рублей штраф подняли. И при этом, если, например, такие последствия негативные для человека наступили, то есть это смерть, либо тяжкое вред здоровью, то предусматривается и уголовная ответственность. Зариф Закирович также рассказал о своих планируемых законотворческих инициативах. Это возрождение медицинских вытрезвителей, ограничение на право ношения пневматического оружия, ответственность за препятствие в оказании первой медицинской помощи и так далее. В ходе встречи из зала прозвучали вопросы касательно подписки на периодические издания, создания муниципального кинотеатра. В завершении встречи Зариф Байгускаров вручил партийные билеты новым единороссам и благодарственные письма особо отличившимся членам политической партии. В конце мероприятия присутствующие поздравили также руководителя школы ССНов Асию Гайнулину, которая недавно была удостоена премии «Душа России». Ринат Музафаров, Айгуль Хамитов, Радмир Сингулов, Гульгина Раскидина специально для программы «Крупным планом». Уважаемые телезрители, мы работаем в прямом эфире. Это программа «Крупным планом». И ко мне присоединился гость нашего сегодняшнего эфира. Это депутат Государственной Думы Российской Федерации Зариф Закирович Байгускаров. Добрый вечер, Зариф Закирович. Вечер добрый, Диана.
Я еще раз напомню, что телефон на студии 5 14 95 8 927 303 43 43. Если вы хотите задать свои вопросы нашему сегодняшнему гостю, то поторопитесь. У нас на все про все около 30 минут. Зариф Закирович, мы с вами встречаемся под занавес уходящего года. Время подводить итоги. Самое время, да, как говорится. И для вас это был первый полный год в качестве депутата Государственной Думы Российской Федерации. Вот в общих чертах и в целом, как для вас прошел этот год? Потому что вот считается, да, когда что-то новое для себя начинаешь, что первый год – это время познания и время испытаний. Вот таким ли этот год для вас выдался? Ну, год, я считаю, был плодотворным. В то же время, конечно, было сложно, потому что для меня это все новое. Я всю жизнь только служил государству, никогда политикой, тем более законотворческой деятельностью не занимался. Но в то же время вот, она была интересным, потому что я много познал, много для себя узнал. И, конечно, вот те вопросы, которые мне задавали избиратели, удалось большинство из них решить. Во всяком случае, то есть внести законодательные инициативы, часть уже принята, вступила в силу, поэтому вот год был таким насыщенным, в общем. Но вы состоите в комитете Госдумы по государственному строительству и законодательству. В нашу прошлую встречу, вы нас уже не первый раз в прямом эфире, вы отмечали, что именно на этот комитет приходится львиная доля всех законодательных инициатив. И вот буквально пару месяцев назад у нас был в Сибае с визитом ваш коллега, тоже депутат Госдумы, Рандиль Рафаэлович Ишсарин, и он отметил, что вот вы часто выступаете за трибуной и часто выдвигаете законодательные инициативы. А вот по итогам прошедшего года какие инициативы уже удалось воплотить в жизнь? То есть не просто предложить, а которые уже там прошли первое чтение или, может быть, уже вообще введены? Ну, таких инициатив много. Как я уже сказал, что большинство из них это во время предвыборной кампании люди обращались, я их записывал, конечно, потом вот я с ними занимался. Это в первую очередь обучение ответственности за незаконную продажу спиртных напитков. Я один из авторов. Этот закон мы приняли, она уже вступила в законную силу. Мы внесли изменения в Кодекс об административных правонарушениях и Уголовный кодекс Российской Федерации. Суть как раз и сказать, то есть почему люди просили, потому что вот за незаконную продажу вот суррогатного алкоголя ответственность была предусмотрена в сумме 2000 рублей. Это людей не пугало, то есть они штраф оплачивали, потом опять занимались, и это до бесконечности. А то сейчас штраф составляет от 30 до 50 тысяч рублей. От 30 до 50? Да, с конфискацией незаконно продаваемых спиртных напитков. И при этом вот главный, наверное, один из главных, если, например, в течение года человек еще раз будет замечен незаконной продажей суррогатного алкоголя, соответственно, на него будет возбуждаться уголовное дело. То есть вот это очень важно. И, конечно же, мы предусмотрели и иные меры ответственности, в том числе в отношении магазинов, в отношении частных предпринимателей, в отношении вот иных лиц, чтобы суррогатный алкоголь не продавался. Знаете, я буквально только несколько цифр приведу. Ежегодно в Российской Федерации 500 тысяч смертей вот связаны так или иначе с алкоголем. Отравление некачественное. Да, 470 тысяч убийств совершается тоже в состоянии алкогольного опьянения. То есть это такое огромное количество вот преступлений совершается в состоянии именно алкогольного опьянения. Или вот другая цифра, 70% всех там вот самоубийств тоже совершается в состоянии алкогольного опьянения. То есть это такое огромное количество вот таких вот нарушений. Я даже не говорю, вот факты там около 10-15% всех вызовов автомашин скорой помощи, всех лечений вот в больницах больных тоже связано с алкоголем. То есть сколько денег уходит вот из бюджета именно вот на лечение этих болезней, связанных с алкоголем. Ну и в прошлую встречу мы с вами тоже говорили, вы планировали ужесточить и вообще принять, ввести ответственность за препятствия в оказании первой медицинской помощи, да, потому что было несколько нашумевших случаев по стране, когда водители других машин не давали проезд скорой помощи, и тем самым кому-то это стоило жизни. Да, законопроект мы в первом чтении приняли, также вносили изменения в КоАП и Уголовный кодекс Российской Федерации. Суть тоже заключается в том, что вот есть случаи, когда в связи с тем создают препятствия, не дают оказывать помощь больному, который нуждается в срочной медицинской помощи, человек погибает. В таких случаях будет возбуждаться уголовное дело. Либо, например, даже вот скорую помощь просто умышленно его не пускают, а человек там нуждается, и, конечно, человек, не получив необходимой помощи, погибает.
Это особенно актуально в сельской местности, потому что если там на 5 деревень один фельдшер, и его, то есть, как бы просто избили при исполнении обязанностей, то есть тогда тоже это грозит, то есть, угроза жизни и здоровью, потому что если кому-то станет плохо, то есть некому будет оказывать помощь, и человек просто может умереть. Поэтому вот такие ответственность мы вносим, то есть в первом чтении законопроект мы приняли. Я думаю, что в весенней сессии мы в окончательном виде закон примем. Зариф Закирович, у нас стали поступать вопросы от телезрителей по условиям, так скажем, прямого эфира. Они у нас всегда первоочередными являются. Интересуется ветеран труда. Какие льготы полагаются ветеранам труда в Республике Башкортостан? Интересуют льготы по оплате коммунальных услуг. В частности, была на приеме граждан у вас, но решение по этому вопросу пока не узнала. Я не знаю, сегодня или в прошлый раз. Сегодня у меня как раз, я ведь вел прием, сегодня как раз вот по этому поводу обращались ко мне. Я этот вопрос проработаю. Сказать, что там вот у нас никаких льгот по ветеранам труда то есть мы не видим. Конечно, сейчас мы выясним, какие льготы именно предусмотрены, но по ветеранам труда. Но независимо от этого, у нас ведь есть общие нормы, согласно которым, например, если расходы составляют более 20% от доходов, то есть необходимо представить необходимые справки, и, соответственно, выплачиваются субсидии из бюджета Республики Башкортостан. То есть это тоже можно этим пользоваться. Поэтому, соответственно, конечно, я более подробную информацию по ветеранам уже сообщу, вот, кто обратился. А так вообще по приемам граждан, то есть ответы всем поступают сразу на месте, или кому-то, кому невозможно оказать помощь, ответить сразу в письменном виде, да, потом приходят или как? Знаете, по-разному. Есть случаи, когда, например, я сразу же звоню главе администрации, либо какому-нибудь руководителю ведомства, и этот вопрос сразу разрешается. Но есть случаи, которых необходимо дополнительно изучить, как вот в данном случае. Есть вопросы, которых, вот, например, обратился мне на днях на приеме, то есть вот мне не дают направление на прохождение экспертизы на инвалидность. Я позвонил главному врачу, я попросил, сказал, хорошо, выдадим. Потом я сам позвонил через несколько часов, он говорит, все, мы ему заключение, то есть направление выдали. То есть вопрос снялся. То есть и такие случаи тоже имеют место быть. Здесь интересуются мужчины, какое будущее ждет сибайскую молодежь, если они уезжают на север, в городе нет работы. Знаете, вот по этому поводу у нас также был сегодня разговор в администрации города Сибая, то есть с всеми депутатами, с так называемым руководителем предприятия. Я поэтому предложил вообще сейчас начать заниматься по приданию статуса города Сибая территорию опережающего социально-экономического развития. Это было бы одним из толчков, чтобы привлекать инвестора. Потому что вот это, я понимаю, это долгий процесс, не так быстро будет, но тем не менее это делать нужно, потому что там многие налоги обнуляются, то есть либо они уменьшаются в 2-3 раза, соответственно, это выгодно инвестору. Да, сегодня проекты есть по городу Сибаю, но с ними нужно тоже ведь постоянно заниматься, нужно, повторюсь, если это было бы льготы по налогам большие, то есть, конечно, это было бы развитие намного быстрее, то есть, шли бы сюда инвесторы. Я думаю, что вот у главы администрации города Сибая планы большие. Мы сегодня с ними как раз обсуждали сейчас тоже. Думаю, что будем вместе над этим работать, и у нас должно получиться. Потому что я понимаю, что должны быть рабочие места. Я понимаю, должно быть, чтобы и учебные заведения, они должны остаться, потому что если не будет учебных заведений, то даже молодежь будет уезжать в другие города, в том числе за пределами Республики Башкортостан. Это, конечно, негативно скажется и в том числе на городе Сибая. Будем заниматься. Ну, вы долгое время возглавляли службу судебных приставов республики, и поэтому хочется задать вам вопрос о взыскании алиментов. Да не секрет, что в большинстве, во многих случаях уклоняются мужчины от своих обязанностей. Конечно, есть и женщины, но все-таки преимущественно мужчины. Вот в связи с этим какая-то работа вами проводится, какие-то вот законодательные инициативы по взысканию алиментов именно? Да, конечно, это, я уже об этом запланирован было период еще работы, потому что много было инициатив, но, к сожалению, поддержки не находили. И буквально уже, когда я начал работать, я сразу же этим вопросом занялся. В первый уже закон внесения изменений в Кодекс об административных правонарушениях, статью 27.2, 27.3, внесли изменения, согласно которой судебным приставам дано полномочия, если человек уклоняется от уплаты алиментов, чтобы они имели право
задерживает этих элементов обязанных лиц, их доставляет в отдел и составит протокол об административном правонарушении. И после этого уже в течение, например, определенного времени они опять же будут уклоняться, то есть тогда можем будет уголовное дело возбуждать. Что интересно, они были обязаны это выявлять, составить протокол, в то же время у них не было полномочий задерживать и их доставлять. Это, конечно, мешало в работе, это определенное время занимало, когда через полицию это делали. А дети тем временем сидели без алиментов. Я думаю, что сейчас более оперативный вопрос будет решаться. Следующее, мы сейчас внесли изменения в Гражданский кодекс, в Семейный кодекс Российской Федерации, согласно которого, например, если в течение года место жительства должника алиментообязанного лица неизвестно и меры розыска ничего не дали, то взыскатель обращается в суд, суд запрашивает информацию у службы судебных приставов и выносит решение о признании его безвестно отсутствующим. В таком случае государство будет выплачивать пособие ребенку 7 тысяч примерно на одного ребенка. А этого не было. Почему? Потому что суд не признавал действия службы, чтобы они провели мероприятия. Они требовали из МВД, какие меры были приняты по розыску. А МВД указывал, что мы не занимаемся розыском. Соответственно, конечно, мы не можем дать информацию. И дети оставались без пособия. То есть этот вопрос тоже решен. И следующий момент, мы внесли изменения в статью 113 Семейного кодекса Российской Федерации, согласно которого, например, сегодня как поступать? Если, например, твердо-денежную форму алименты установили, и когда прожиточный минимум меняется, соответственно, мать ребенка обращается в службу, служба там пересчитывает в счет увеличения, потом направляет по месту работы. Это очень долгий процесс, и более того, не каждая женщина же не может там постоянно прослеживать, она увеличился, не увеличился. По этому законопроекту предусмотрено, что работодатель сам автоматически будет увеличивать размер алиментов. Соответственно, конечно, тоже интерес ребенка будет защищен. То есть даже служба этим заниматься не будет, они будут автоматически это будут пересчитывать. И, соответственно, при увеличении прожиточного минимума они МРОТа будут автоматически увеличиваться размер алиментов. Вот такие вот инициативы. Зарис Закирович, но ближайший год у нас в России объявлен годом волонтера и в нашей республике годом семьи. Вот в связи с этим вопрос, какие меры поддержки разрабатываются именно для семей и детей? Знаете, вот еще один законопроект, я его сам веду в Государственном Думе Российской Федерации, как раз мы приняли его в первом чтении, в втором чтении там есть поправки, замечания, как раз 11 января мы это будем обсуждать. То есть суть законопроекта заключается в том, чтобы создать специальные социальные счета для лиц. Для каких лиц? Вот сегодня по закону, например, человек получает алименты, получает пособие по потере кормильца, получает какие-то, то есть вред от здоровья, полученного из этого преступления, или как-то иные выплаты. Это никто не имеет права арестовывать. Но на практике получается так, что служба накладывает арест на все деньги, находящиеся в банке. Если, например, у кого-то возник долг там, по налогам, там, какой-то ЖКХ или кредиты и так далее. И эти деньги списываются. И люди ходят месяцами, чтобы вернуть, например, это свои деньги. В то же время по закону их не имеют права списывать. Чтобы таких случаев не было, мы создаем по закону такие специальные социальные счета, то есть чтобы деньги поступали в эти счета, и никто, ни один орган, чтобы не имел права их списывать. То есть тогда люди будут защищены. Что касается года семьи, конечно, здесь очень много инициатив. Буквально мы на прошлой неделе приняли закон, мы в окончательном чтении приняли, согласно которого мы продлили до 2021 года материнский капитал. Она 31 декабря этого года, то есть она заканчивалась, то есть еще 450 тысяч люди будут получать до 2021 года. Следующим законопроектом мы также определили, что граждане Российской Федерации, если, например, в семье доход на каждого члена семьи не превышает полуторного размера прожиточного минимума, то первый ребенок будет получать около 10 тысяч рублей пособие дополнительное. То есть, разовые или ежемесячные? Ежемесячные, до 1,5 лет ребенка. То есть это, например, грубо возьмем 15 тысяч, если, например, меньше 15 тысяч получается на одного ребенка, на одного члена семьи, то есть, соответственно, этому ребенку дополнительно будет выплачиваться ежемесячное пособие. Это примерно мы прикидывали, это будет половина граждан, то половина детей будет получать такое пособие по Российской Федерации. Следующие меры были приняты. Кстати, можно получать пособие и на второго ребенка,
на второго ребенка. Но это будет, также надо будет писать заявление в органы соцзащиты, либо через МФЦ можно сделать по первому-второму случаю. Нет, в втором случае надо будет писать на второго ребенка уже в Пенсионный фонд Российской Федерации, но деньги будут выплачиваться за счет материнского капитала. Здесь вот, чтобы люди об этом четко понимали, если они хотят расходовать средства материнского капитала, то есть они будут обращаться в Пенсионный фонд, и на второго ребенка деньги могут ежемесячно получать, если им это необходимо. Также я хотел бы добавить, что буквально 20 декабря главой Республики Башкортостан Сабзакевичем Хамитовым был подписан указ, согласно которого на третьего и последующего ребенка будет также выплачиваться около 9 тысяч рублей пособие, если, например, у них на каждого члена семьи приходится ниже прожиточного минимума на определенный для ребенка. То есть также дополнительная поддержка будет на третьего и четвертого ребенка. Но я еще хотел бы добавить, что согласно указа главы Республики Башкортостан от 9 марта 2017 года на первого ребенка, если семья нуждается в улучшении жилищных условий, то есть выплачивать 300 тысяч рублей. Кстати, на сегодня получили более 1000 семей таких вот субсидий на улучшение жилищных условий. Я обращаю особое внимание на то, что в Российской Федерации ни в одном субъекте такой помощи нет в таком объеме. То есть есть там где-то 70 тысяч, где-то 100 тысяч оказывают, но 300 тысяч вот такого помощи, конечно, нет. То есть вот такая вот перечень таких вот мероприятий, конечно, это огромная помощь для семьи, чтобы и детей, чтобы детей должно быть больше. Поэтому вот такой поддержки не было никогда, как сейчас вот оказывается государство. Ну да, дай бог, в год семьи все равно по всем направлениям эта поддержка будет оказываться. Ну, я думаю, что вы тоже подумаете, наверное. Но мы свою часть внесли, пока немножко хватит, надо взять. Ну, вообще должно быть, конечно, детей много. Ну, я думаю, что семья, это должно быть 3 детей. 3 минимум. Да, это минимум 3 должно быть. Ну, 2 есть. Ну, так что... Еще немножко подождем. Зариф Закирович, очень много вопросов поступает от телезрителей, причем они чаще всего именно такого частного характера. Я не знаю, насколько это... То есть к вам-то можно там с законодательными какими-то инициативами, с предложениями кстати, обращаться. Да. Давайте так сделаем, потому что частный характер, наверное, вот здесь не будем время тратить, чтобы объяснять, потому что касается личного человека. Вот что касается законодательной инициативы, я веду свою страницу ВКонтакте и в Фейсбуке. И в Инстаграме вы, кстати, тоже есть. В Инстаграме там, конечно, не так часто, там я законы, в принципе, не выкладываю, а вот там я сам обращаюсь, говорю, давайте, у кого есть какие-то вот предложения, может быть, поправка к такому закону, пожалуйста, мне пришлите. То есть все люди имеют как бы такую возможность участие принимать в издании законов, принятии законов. Пожалуйста, вот люди направляют, и я их использую в работе. Ну, я думаю, что те вопросы, которые сегодня у нас поступили, мы вам передадим, потому что у нас времени эфира осталось немного. Действительно, там где-то про льготы спрашивают, где-то там про какие-то конкретные адреса. Но вот, который вопрос хочется задать, по поселку Горный несколько вопросов поступило про освещение. То есть нет освещения в поселке Горный, улица Горная, вот конкретно дома указаны 136-140. То есть, вот, видимо, просят содействовать в освещении. Кстати, Лена, по поводу поселка Горный. Реальные дела же там у нас. У нас есть там реальные дела. У нас ведь есть, хоть и маленький, есть фонд депутата Госдумы и депутата Госсобрания. И вот в рамках исполнения наказов избирателей я 200 тысяч денег с этого фонда направил именно на вопросы освещения поселка Горный. Там я потом сам проверил, сделана ли работа. Я убедился, что работа сделана, освещение в некоторых улицах сделаны. И я вот думаю, что на 2018 год я также это вот средства направлю именно на освещение поселка Горный города Сибая. Так, ну я думаю, остальные вопросы я вам передам. Вот еще один вопрос, который, наверное, можно взять на заметку. Почему студенты и учащиеся за пределами республики не получают социальные стипендии? Ну, честно говоря, я такой вопрос слышу вот впервые, и я не знаю, как они не получают стипендии, которые за пределом обучаются. Я так понимаю, допустим, что, наверное, может быть, там вот малоимущим семьям в республике, да, предусмотрена там социальная стипендия, назначается помимо основной стипендии. Но если человек не проживает на территории республики, а там в соседней, я не знаю, какой-нибудь области, и этой социальной стипендии нет. Но здесь, я полагаю, это, наверное, сделано для связи с тем, чтобы наша молодежь, они учились в наших учебных заведениях и, конечно, жили у нас в Республике Башкортостан. То есть, если они живут, например, в городе Москве, я условно говорю, соответственно, они должны получать уже, наверное, стипендию уже в том учебном заведении, где они обучаются.
Если они не обучаются, например, в нашем Башкирском государственном университете, они же не могут получать стипендию здесь, учиться там. Вот в данном случае вот это надо иметь в виду, да? Что почему нам там Ну, вот меньше нам, выплачивают? к сожалению, не уточнили. Еще один вопрос задают пенсионеры Сибая. Просят пояснить, как решается вопрос о льготах и выплатах детям войны, которым за 70 лет. То есть не участникам, а именно детям войны. Ну, здесь, знаете, вопрос у нас в Госдуме поднимался по детям войны. Здесь ситуация, конечно, очень она неоднозначная. Знаете, вот есть несколько моментов. Почему его нет? Во-первых, это, конечно, компетенция субъектов. Но в то же время у нас было обращение и в Госдуму, чтобы мы этот вопрос осматривали. Здесь ведь почему это невозможно сделать на федеральном уровне? Потому что Российская Федерация является правопреемником Советского Союза. Соответственно, если, например, мы примем закон о том, чтобы там, не знаю, там, людям там, за 70 лет выплачивать всем какое-то дополнительное там, пособие или какую-то сумму, то есть мы должны будем выплачивать тогда лицам, проживающим в Казахстане, Беларуси, Украине, Эстонии, там, Узбекистане, Киргизии и так далее. То есть они будут обращаться, и, в принципе, по сути, они будут правы, скажут: извините, вы правопреемники, соответственно, мы тоже родились в Советском Союзе, и вы нам тоже выплачиваете. И, конечно, ни один бюджет это не потянет. Соответственно, конечно, надо будет там урезать пенсии, там, зарплаты бюджетникам, строительство школ там, и так далее. На это, конечно, идти нельзя. И еще один немаловажный вопрос. Знаете, кого считать детям войны? Есть предложение, некоторые говорят, давайте, кто родился до 1941 года. Некоторые говорят, давайте, кто родился после 2045 года. Некоторые говорят, что кто родился там первые 2 года войны, остальных не считать. То есть это предложения разные. Какое бы решение ни принято, недовольных будет очень много. Он скажет: извините, а почему он скажет, виноват, что я родился до войны, потому что я ведь тоже во время войны жил. Так, если с 1941 года взять. Вот их ведь тоже нельзя обижать. Мое же мнение касается следующее, потому что если их нужно поддерживать, лучше надо поддерживать, например, кому за 70, им надо выплачивать дополнительно, может быть, деньги на дополнение к пенсии. Вот этот вопрос, конечно, мы рассматривать будем. То есть, например, если у кого за 70, сколько-то, кому за 80, может быть, дополнительно еще доплачивать. Потому что, да, я знаю, некоторые субъекты там, только буквально сегодня мне сказали, что 700 рублей выплачивается там, по-моему, в Челябинской области. Они говорят, вот так решили. То есть я думаю, что вот на федеральном уровне вот такую поддержку оказывать нужно. И у нас ведь сегодня и так оказывается помощь. То есть вот они ведь, если за 80, они не уплачивают капремонт. Если за 70, то есть они только оплачивают только 50% капитального ремонта и так далее. То есть поддержка сегодня есть. Повторюсь, что я думаю, таким образом нужно будет решать. Сергей Закирович, ну вы уже сказали о проекте «Реальные дела», который у нас реализуется, да, в частности, вот в поселке Арками и в поселке Горный, если брать нынешний год. Но помимо них еще несколько партийных проектов у нас в этом году зашли и с успехом, я думаю, реализованы и продолжают реализацию. Сегодня вы какие-то объекты вот в рамках реализации этих программ уже успели посетить? Вот что можете отметить, как вообще нынешний год по реализации партийных проектов прошел в нашем городе? Знаете, вот, реализация партийных проектов в городе Сибая, она прошла, я считаю, что успешно. По проекту «Театры малых городов» были выделены средства в сумме 5 миллионов 300 тысяч рублей в Башкирском государственном театру имени Арсена Мубрякова. Я там был, то есть они сделали 2 пьесы, новые постановки, приобрели необходимое освещение, сделали оборудование, приобрели. То есть, конечно, очень радует, что она пошла на пользу. Также было 3 миллиона 333 тысячи рублей получила детский театр «Сулпан». И мы тоже, они сейчас там работа заканчивается, мы тоже скоро там будем и посмотрим. Потому что я смотрел сначала как было и как сейчас после приобретения. То есть, но видно, что вот цель проекта была, чтобы был доступ к культурным ценностям и жителям малых городов. То есть она достигнута. То есть, конечно, стало лучше. Конечно, там новые костюмы, там новое освещение, новое оборудование. Это совсем по-другому уже ощущается. Также по проекту «Городская среда» были выделены средства городу Сибая около 24 миллионов рублей. И это средства также вот, они были израсходованы. Это 6 дворов были заасфальтированы, сделаны. Это вот, ремонты сделаны в парках. Конечно, вот я сам все осмотрел, очень красиво, сделаны детские площадки, сделаны спортивные площадки. Это здорово, конечно, этот проект будет продолжаться. Я думаю, что горожане, жители города Сибая, они оценивают
то, что сделано. Ну да, потому что то, что сделано, это действительно видно наглядно. И сейчас главная задача всех нас, всех жителей нашего города, это бережно относиться и сберечь это как можно дольше. Вы уже отметили, что на следующие ближайшие года эти проекты все сохранятся и также что-то в рамках них в городе будет делаться. Может быть, еще что-то новое планируется, или пока вот новые запущены эти проекты, пока работа по ним будет вестись? Знаете, вот проекты, они запущены, будут работать, потому что есть, конечно, еще другие проекты, но я сказал только касающиеся города Сибая. То есть у нас есть еще проекты «Сельский дом культуры», есть проекты вот, «Детский спорт», касающиеся помощи спортивным залам сельской местности. Я тоже сегодня вот ездил в Баймакском районе, вчера вот по Брузянскому району ездил. Конечно, есть результат. Потому что вот это, я сначала приезжаю, смотрю, в каком состоянии спортивный зал, в каком состоянии оборудование спортивное. И когда я уже вот после оказания помощи, когда они все приобрели, осматриваю, то есть это, я даже сегодня вот спортзал сила первой Туркмении Баймакского района даже не узнал. То есть неужели это вот так оно преобразился, то есть вот совсем другую стал, там светло, там окна поменяли, пол поменяли, то есть необходимое оборудование купили, это, конечно, освещение сделало другое. Это вот, конечно, глаз радуется, что вот это все детям созданы условия. Ну и у нас сейчас идет подписная кампания на периодические издания, местные, республиканские. Как депутат, какую помощь в этом направлении вы оказываете? Знаете, конечно, у нас ведь такого нет депутатов бюджета, что мы могли за счет бюджета оказывать помощь, но я считаю, что как депутат я оказываю помощь. Я вот сам лично подписываюсь на издание, в том числе города Сибая. Вот есть ведь газета «Атайсал». Я, по-моему, если не ошибаюсь, 10 или 11 экземпляров постоянно, периодически подписываюсь. То есть я их, конечно, не получаю. Они вот таким социально значимым, социально, то есть как бы необходимо жителям они идут, там, может, бабушкам, дедушкам, там, социальным приютам. То есть они их получают, читают. Я всего, если взять, я подписался на 50 экземпляров на первое полугодие 2018 года на, по-моему, 30 тысяч рублей. То есть такое же было и на второе полугодие 2017 года. Я думаю, если каждый вот чиновник подписался бы хотя бы по 2 экземпляра, я не говорю, что там каждый должен 10 подписаться, было бы, вот, конечно, это большая поддержка, потому что в сегодняшних реалиях им тяжело выживать, потому что все-таки интернет, она, то есть как бы делает свое дело. Свое дело делает, да, и поэтому их поддерживать нужно, в том числе на государственном уровне. Мое личное мнение, конечно, я буду также и дальше продолжать поддерживать их. Зариф Закирович, спасибо за беседу. Не все, что мы хотели сегодня задать, мы успеваем озвучивать, потому что время эфира у нас ограничено. Но и в связи с тем, что вот близится Новый год, ваши пожелания нашим горожанам? Ну, пользуясь случаем, уважаемые жители города Сибая, я хотел вас поздравить с наступающим новым 2018 годом. Конечно, в первую очередь пожелать здоровья вам, вашим близким, удачи, счастья и всего наилучшего. Спасибо за беседу. Я еще раз напомню нашим телезрителям, что все поступившие сегодня вопросы мы обязательно Зарифу Закировичу передадим. Ну а на сегодня все. Всего доброго и берегите себя. До свидания.